Добрый день. Снова спою свою старую песню про левую ногу. Она так и называется «Левая нога». Здоров душою, телом, не калека. И сердце бьется ровно, это главное пока. Но самый нужный орган человека есть без сомнения левая нога. Сломал ее однажды я, врачи смотрели важные, повязка, гипс, но все-таки душа моя болит. Хожу чуть замедлением, ем, правда, без стеснения, но вижу, знаю, чувствую, что стал я инвалид. Сотрудники меня не замечали, теперь же хором: как здоровье, друг? Директор даже с искренней печалью и в трауре проектный институт. Жена моя родная магазин не посылает, не злится, не ругается, а раньше ведь могла. Спит на кровати с краю, мне что не пожелает, как говорится, моя левая нога. Как будто бы я в отпуске на юге, там где-нибудь в Сухумах или в Сочах. Вокруг меня прекраснейшие люди, единственный дефект на двух ногах. В заполненном трамвае мне место уступают, без очереди к прилавку подхожу. И ежели без смеха, то стал я человеком, и скоро выздоравливать я, конечно, погожу. И снова выздоравливать я, конечно, покажу. Все, спасибо. Всем привет.